все до света на Христового. Христова, выхованцы и наставники одной из неотдельных школ Бреста, Сашила Мария Вершорка. Хлопчики и девчонки собираются ли отдельные школы Свято-Троицкого прихода. Сегодня у них опошняя репетиция святочного колядного представления. И коли на звучайные занятки тут рыхтуются до выучения основ православия, то на сегодня рыхтовали песни, танцы и пригожие костюмы. Ну, конечно, нравится всегда готовиться. Каждый год новая как бы, роль, интересно. Вообще сам сценарий. Вся эта атмосфера, как мы готовимся к этим праздникам, это очень дружно, весело. Э, мне воскресная школа нравится, хорошо что совместили, можно пообщаться с большими и маленькими. Я очень жду этот праздник. В этот день родился Иисус Христос, Спаситель. Готовлюсь, к причастию хожу, утренники готовим. Усяго ў школе чатыры выкладчыцы і кожная з іх рыхтуе са сваімі выхаванцамі ўуласнае прадстаўленне. Прычына простая, Маленькая зала ў святочны дзень проста не месцяць усіх жадаючых. Бацькі, бабу лі хростныя, паглядзець прадстаўленне прыходзіць усе. Все с удовольствием, как я вижу, по своим детям приходят, мы занимаемся, ну, самое, конечно, для них, наверное, интересное, это именно рождественские и пасхальные выступления, потому что мы начинаем готовиться, они уже этого ждут, спрашивают, не успело прийти Рождество, как они уже хотят сценарий на Пасху. святочнай дзеі і волкі і мядзведзі вавёркі і, і анёлы усе яны збіраюцца разам каб пакланііццанованароджанаму Ісусу але раптам разумеюць у іх няма падарунка вядома ж і гэта калядная прыгода скончыцца добра борашство гэта свята якое звяртае нас давечных каштоўнасцяў міласэрнасці і спачування узаемаразумення і цярпення. Мария Вечорка, Александр Сивицкий, областные новины, Брест.